Игривая песня Сюзанны известна у нас в двух вариантах – английском и итальянском, и Сюзанна в них совершенно разная. В 1983 году в Голландии появилась группа «Вов де Кунст» и сразу же выпустила свой главный хит. Сюзанна за месяц возглавила европейские чарты. Популярной стала и версия Адриано Челентано, однако в переводе на итальянский текст Сюзанны изменился кардинально. Английская Сюзанна кокетлива, но скромна и неприступна, и ускользает из объятий героя, когда звонит телефон. Герой Челентано пострадал гораздо больше. Кокетка Сюзанна шиковала на курорте за его счет, а когда упорхнула, он остался в долгах, как в шелках. Французская версия, которую исполнял певец Карлос, так и называется «Бэйби Бла-Бла». Популярный в Латинской Америке кавер записал колумбиец Фаусто. Своя версия Сюзанны есть даже в Индии, песня «О Соно» в фильме «Вали». Вот какая многоликая эта Сюзанна. Но везде, во всех странах мира и на всех языках она кокетливая и очень коварная.